Почему? А, я начинать советую с, с, с закуски из курицы. Это желированная курица. Я это хочу такое... холодец. Это не холодец, это именно желированная курица. То есть это, а, можно сказать, некий возврат в, к нашим корням а, в нашу культуру. Это нечто наподобие холодца, но на самом деле это желированная курица, она желирована не а там натуральными желирующими веществами, а, животными, как это делали наши предки, да, это всякие ножки, а, свиные, или, например, там, как сейчас очень много желатина используют, это желировано агар-агаром. Агар-агар это желирующее вещество из водорослей, а, которое м, имеет температуру растапливания, температуру плавления, можно сказать, 120 градусов. То есть э, в чем нюанс вот этого желе, в том, что оно может подаваться теплым. То mm -hmm. есть вы не, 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 Представьте себе, холодец, который подается теплым. У а, наших людей сразу начинается разрыв, разрыв шагона в голове. Вот. И он а, будет, да, вот таким собранным, правильно? Он будет собранным, он не будет течь, потому mm -hmm. что температура, при которой он начинает... А, терять стабилизацию это где-то около 70 градусов то есть, а 70 градусов для продукта нагревания это уже достаточно много он становится уже достаточно горячим а, поэтому что нам это дает нам это дает возможность а, а, довольно долго держать блюдо вот просто на столе то есть вот например мы сидим общаемся и видно что нигде нету ничего никаких потеков оно держит форму оно не разрезается а, еще одно свойство агар-агара Желатин, он во рту тает. То есть, когда вы берете в рот кусочек холодца, он просто тает. Гарагар -гар нужно разжевывать. То есть, он имеет плотную структуру. И его нужно... То есть, он более плотный. Вот, например, Роксолана, она не очень любит всякие холодцы, желе, из-за того, что вот они такие вот скользкие и, не очень, и очень странные. А как раз структура этого, этой закуски, она довольно плотная. То есть, ее нужно жевать чтобы проживать. Его очень часто используют в кондитерской продукции, вот особенно в тортах, в прослойках, в куле, э, в желе таких тоненьких. А, и вот его можно прямо почувствовать, что оно, его нужно разжевывать, оно не тает во рту. А, значит, мы его подаем с со, крем-соусом на основе хрена со свеклой. То есть это тоже такой кембэк а, к нашим корням. Это, можно сказать, холодец с хреном. Грубо говоря, и а, с микрогрином зеленого лука. Вот, а, с ним подаем кнели а, с тушеными белыми карпатскими грибами а, с белым вином и сливками. Вот, это а, из наших закусок самое нежное, то есть это то, с чего я рекомендую начинать трапезу. А, далее я предложу продолжить а, пашкетом из фермерской куриной печени, которая приготовлена на низких температурах. Это очень важно. Почему это важно? Потому что вы можете заметить, что паштет сохранил розовый цвет. Вот настоящий розовый цвет, он не потемнел, он не стал серым. Благодаря чему? Благодаря тому, что этот паштет готовится при температуре 57 градусов. Благодаря этому белок не сворачивается. Белок оставляет свою структуру цельной, не происходит так называемый эффект Майера, когда молекулы лопаются и карамелизируются. Паштет готовится час в аппарате Сулит, в вакууме, после чего мы уже его протираем с пюре из моркови, добавляем масло, добавляем коньяк, соль, перец, и у нас выходит вот такой вот замечательный розовый паштет, натуральный где вы можете ощутить вкус самой печенки. Потому что тот паштет, который сейчас продают, он на самом деле ужасного качества. И он вот эти вот имеет крупинки такие, и он, он сухой, потому что печенку. Алло, я занят. Так, подожди, а что это у нас? Не было съемки, что ли? А дальше рекомендую продолжить закуски из рыбы с розовой салатной редькой. И... А... С крем-соусом из э, горчицы. Это копченый Черноморский окунь с розовой, э, розовой редькой салатной, очень сладкой, которая не имеет горчинки, в отличие от ее белых сородичей. Э, с микрогрином проростками э, подсолнуха. И мы подаем его на земле из бородинского хлеба. Землей повара называют такой декор-крошку, которая выглядит как земля. То есть можно увидеть, что она так вот, в принципе, как земля и выглядит. Вот. Хотели делать с чернилами каракатица, но чернила-каракатица это не украинское. Поэтому все-таки перешли к, вернулись к, такому, к черному украинскому хлебу опять-таки нашего производства он имеет очень ярко выраженный вкус вы вот как раз попробуете греночки с паштетом дальше и закончить сет из закусок я все-таки предлагаю самым ярким блюдом это говядина тушеная с зимними овощами то есть это морковь, это сельдерей корень, это лук приготовленная в сувиде также на низких температурах в течение двух часов Вначале она обжаривается, чтобы произошел эффект майера и карамелизировалась верхняя часть, и потом готовится уже на низких температурах, подается она с брынзой и карамелизированным луком в красном вине с медом и побегами микрогрина лука на карпаччо, да, похоже? А, Чем-то похоже на карпаччо, да, оно очень тонко нарезается, но при этом это не сырое мясо, это мясо приготовленное на 100%, но опять-таки оно сохранило свой красный розовый цвет благодаря тому, что приготовлено в субиде. Или как еще называют термо, Термостатическая печь, по-моему, называют в Европе. Вот сам аппарат, в котором готовят на низких температурах. Циркулирует вода, помещается пакет вакуумный, завакумированный. Я вам потом проведу экскурсию в саму эту воду, и оно там себе циркулирует. Аппарат поддерживает определенную температуру с разницей где-то а, до плюс-минус 0,3 градуса, потому что больший а, разбег не допускается при приготовлении сувиде, потому что это а, существуют некие нормы для того, чтобы не развились бактерии и чтобы мясо приготовилось или какое-то другое блюдо равномерно. Поэтому существует как бы очень много нюансов. При, после приготовления обязательно нужно сразу же охладить в шокере. То есть опять-таки резкое снижение температуры там, от плюс 60 в середине продукта до плюс 5, плюс 3 в середине продукта, опять-таки, оно не дает возможности бактериям успеть развиться вот в это там 2 часа, пока оно охлаждается вот, до этого уровня. А какое вино к этим всем? Вино, это надо будет спросить у наших девочек с Эмелье. Они подобрали специально под этот набор. Я попросил их налить вам вкусного вина, mm -hmm. чтобы сопроводить эту трапезу. Uh -huh. Это красное? Это красное вино, да. Потому что у нас все-таки преобладает больше говядина и паштет. В и, mm -hmm. 70-х руках um, The American. We, Родина татарамадри, то є річка Місісіпі. Це риба з сімейства осетрових, біле м'ясо, яке має ярко виражений смак річкової риби, досить плотне по структурі і досить виразне. Тобто воно дуже-дуже виразне а, річковий аромат і річковий смак. То це одразу зрозуміло, що це не морська риба. Вона не нейтральна, вона має свій, свої нотки. І от коли ви скуштуєте, ви це зрозумієте. Вона подається з а, Це перловка приготована у принципу трішки різотто на білому вині з вершками, білими карпатськими грибами. І подаємо все це знов таки на салатні редьки, як такі під гарніровка. Як додаток. А, і друга страва зимового меню то є вирізка молодої теляти з баношем з бринзою і соусом з калини з чебрецем. Теж таке все максимально українське, максимально яке відносить нас до. Нашого коріння, до наших предків, до культури української кухні це те, що ми якраз пропагуємо зараз і хочемо, щоб це розійшлося по всій Україні. Все меню воно будується якраз навкруги українських традицій, на українських продуктах. Ну, сподіваюся, вам сподобається. Дякую. Тому виступаємо.